Один бред, ни одного позитивчика нету. Бред, сплошной бред, а все видео бред. Деду оцени, пожалуйста. Я в прошлый стрим просил еще. V2K4, спасибо, енотик. Я не понял, а что убил этого чела? Какую-то дикуху, наверное, скинул сейчас шалопай. Если там будет какой-то бред, который будет адресован лишь на то, чтобы оскорбить пожилое тело в интернет-сообществе, я тебе сразу говорю, ты будешь наказан неминуемо. Я оказываю большое влияние на интернет-сообщество, поэтому имей это в виду. Если ты там нарушил правила, которые я здесь придумал, то ты будешь люто наказан и покаран анальным уколом. Все. Я тебе сказал. Пацаны, я не понял, а что убил этого чела? Я убил рокера, почему он живой? Не понял, сука. Слышь, старый, все твои женщины станут моими. Я рокер, нахуй. Итак, поехали. 3, 2, 1. Старый, забыв реальный мир, мошенники Самары опять врубил Радмир. Все девочки из чата уже давно со мной. У старого пирата проблемы в жизни половой. Проблемы в жизни половой. Но это не важно, ведь стримы твои смотрю постоянно из чувства любви. Мне страшно, что кролик и что барабат. Ведь даришь ты радость зеблам за донат. Ты на рыбалку едешь, а я к тебе домой. Ведь у меня там фетиш, поем с твоей женой. Мутишь лишь с Алисой, и тут мораль проста. Я рокер, а ты лысый. Я твою мамку знаю, кто. Я твою мамку знаю, кто. Мне страшно, что долго проходишь игру. Спидранишь, как тёлка, у всех на виду. Спасибо, что есть ты, енотик родной. Писал эту песню с твоей женой. Бан, блядь. Ой, сука, кто сидит, шалопай, сука. Издевается, блядь, без ножа режет. Не, ну... концептуально видео, но по факту сказано лишь несколько слов. Да, сука, вот это больше всего. Сейчас покажу момент, который мне не понравился. Сейчас покажу его сразу. Да. Ты думаешь, купил себе женскую 530D, чипанул два раза и всем говоришь, что вот у это... тебя М500. Андрюха, засади уже, Катя заебал. Давай я засажу Катю. Это еще раз прослушаю, чтобы все понятно. Сидишь, играешь, старый, забыв реальный мир. Мошенники Самары опять врубил Радмир. Все девочки из чата уже давно со мной. У старого пирата проблемы в жизни половой. Проблемы в жизни половой. Дед, вот объясни, почему ты такой криворукий, затупый кукол. Ты ни в жизни, ни в игре не можешь. Рокер ебет твою жену, а тебя ебут все игры. А? А? Хуй на долбаев, старый лох. Оторвать бы тебе лапы-то полу. Мне страшно, что
кролик и что барабат, ведь даришь ты рада. Кстати, напомнил мне про Маман Гейм, сегодня запущу. Зеблан задонат. Ты на рыбалку едешь, а я к тебе домой. Ведь у меня там фетиш, поем с твоей женой. Ты мутишь лишь с Алисой, и тут мораль проста. Я рокер, а ты лысый. Я твою мамку знаю, кто. Я твою мамку знаю, кто. Мне страшно, что долго проходишь игру. Раньше как тёлка у всех на виду. Спасибо, что есть ты, енотик родной. Писал эту песню с твоей женой. И тут раз и бабах, чела хлопнул. Бан, блядь, всё. Ладно, за старание сердечко, за концепцию, 1 из 5, то есть, ну, почти нулевая позиция. За старание, молодец. Постарался, конечно, можно было сделать, чтобы звук был нормальный. Ну, слабый, звук слабый, сразу чувствуется, записывали какую-то лоховской дешевой программе, чувствуется рипер, качество рипера чувствуется. Ну, слабая запись, говно качество, сразу чувствуется, какой-то микрофон АТ, какой-то аудиотехника какая-то, микрофон позорный какой-то, да, значит, и рипер бесплатный, то есть лоховской, качество ноль, блядь, но концепция, ну, на единичка, ну, потому что за старание, здесь лайк, однозначно, пацан, молодец, во, все, молодец, пацан, дай 5, иди нахуй, опа, все, да-да, молодец, пацан, молодец, бамблик, да-да-да-да-да-да-да-да, yeah. Спасибо за донаты. Монтажер тупо отдыхал. Стримы скоро будут на новом канале. Ссылка в описании.